И всем привет, дорогие друзья! С вами Archer Games, это Лами. Это Игорь. Всем здравствуйте. И сегодня мы продолжаем бесконечный ряд, мод под названием «Выхода нет». И сегодня мы узнаем, Что же, за момент приготовил наш так называемый Семьон для Жени и Электроника. Как он оформит им их свидание. Я вышел из библиотеки и стал медленно толкать Электроника в спину. Он же, в свою очередь, сопротивлялся. Можно не надо? Надо, Сережа, надо. Затолкав его в библиотеку, я продолжил толкать его худощавую тушу прямиком в лапы Жени. Свежая доставка электроников, с вас булки и кефир в качестве оплаты. Это, кстати, отсылочка на небезызвестный мод БКРР. кефир в сделку не входил. Вот, собственно говоря, и твой кавалер, который хотел, откнул электроника в бок, подсказывая ему, что пора действовать. Жень, я хотел бы тебя пригласить на свидание. Ты правда хочешь это сделать? Да. Сказал электроник уже уверенным и ровным голосом. Я бы очень хотел прогуляться с тобой. Так, тут моя работа заканчивается. Не буду вам мешать. Перед тем, как с чувством выполненного долга пафосно уйти, я сказал электронику: не забывай про наш уговор, встретимся на площади. И вышел из библиотеки. Ох, это было не так уж и сложно. На удивление, Женя была не свойственна добрее. А может быть, она тоже меняется? Надеюсь, электроник держит свое слово и скоро придет. Говоря о площади, именно туда я и направился. Тут была пара незнакомых мне пионеров, которые, завидев меня, побледнели от страха и побежали прочь. Наверное, сложно будет объяснить всему лагерю, что все поменялось, не так ли? Хотя на моей стороне Славя, она всегда могла убедить кого угодно. Может, поэтому она и стала помощницей вожатой. Усевшись на лавочку, я стал дожидаться электроника. Чтобы скоротать время, я стал осматриваться вокруг, но никого и в помине не было. Зевнув со скуки, я решил прилечь буквально на секунду. Ведь я так вымотался, находясь целый час в этом пекле. Имя. Я никак не могу его вспомнить. Похоже, мне придется выбрать себе новое. Честно говоря, мне не сильно-то и хочется. Но Славя права. Так быть проще. Не будут же они меня в самом деле подзывать по типу «Эй, ты» или «Ты в серой рубашке». Мой дом. Как там все? Я совсем не помню. Ни собственного дома, ни друзей, ни родственников. Ждет ли меня кто-нибудь там? Хотелось бы мне знать. Здесь хорошо, несмотря на то, что было в прошлые циклы. Эти люди дружелюбно ко мне отнеслись. Они приняли меня, даже спустя те злодеяния, что я вытворял. Хотел бы я вернуть все и исправить ошибки, которые совершил. Возможно. Однако не время для самобичевания. Что было, то было. Все это теперь в прошлом. Теперь же нужно сосредоточиться на поиске ответов и выхода отсюда. Ведь это интересует не только меня. Пионер-лагерь, наполненный пионерками на любой лад, бери любую не хочу. Это и есть та утопия, о которой я мечтал. Эй, ты меня слышишь? Такого? Меня разбил электроник с подозрительно довольной миной на лице. Это ты. Наконец-то. Ну, чего? Все получилось? Конечно, представляешь, сегодня Женя вечером мы будем гулять по лагерю, у нас будет целое свидание. От него будто лился фонтан эмоций и слов. Воу-воу, полегче здесь, ковбой. Про уговор не забывай. Точно, отвлечь Злачевскую. Подходя к домику Алисы, я посвятил его в свой сложный план. Все уяснил? По-моему, да. Тогда вперед. Страна не забудь своего героя. То есть я имел в виду твоего подвига. Успокоил, блин. Электроник постучал в дверь и громко спросил: Ульян, не знаешь, 2Ч тут сейчас находится. Дело государственной важности.
Ты совсем что ли страх потерял, сыроега? Ой, блин. Электроник сразу же смотался в сторону площади. Наспех вышедшая Алиса увидела вдалеке горе кибернетика и ринулась за ним. Я же все это время прятался за домиком Алисы. Теперь, когда ее нету в домике, можно спокойно поговорить с красноволосой ракетой. Красноречивый электроник, горе в семье. Надеюсь, он выиграет мне достаточно времени. Зайдя в домик, я и не заметил в нем каких-либо изменений, кроме грустящей Ульяны, которая сидела за столом и мирно попивала чаек. Увидев меня, на ее лице появилось яркое выражение удивления и радости. Это ты? Она подбежала ко мне и заключила в объятия. Честно говоря, я не ожидал столь резкой реакции и потому немного растерялся. Ульян, ты чего? Я соскучилась. Ты все-таки сдержал обещание. Я знала, что тебе удастся. Мы вдалеке от всех, время уже позднее. Но нам глубоко все равно. Какая разница, если все это не настоящее? В чем смысл? Валяясь в траве, мы просто наблюдали за звездами в небе, которые сегодня были особенно красивы. Интересно, как я раньше этого не замечал? В таком состоянии очень легко думать о чем-либо. Хотелось бы мне знать, что творится у нее в голове. Хоть я и сблизился с ней, меня не покидает чувство некой недосказанности. Интересно, каково это в моем времени? Много ли я пропущу, если когда вернусь назад? И так ли это сильно меня теперь заботит? Кажется, она окликнула меня. Мой звезд стремился прямиком на нее, лежащую рядом со мной. Ты же найдешь способ вернуть мне память? Я не знаю. Я не могу быть уверенным в этом. Ведь я обычный парень, от меня ничего не зависит. Неправда. От твоих поступков и взглядов меняется атмосфера вокруг тебя. Меняются люди, с которыми ты общаешься. Меняется кусочек мира, в котором ты проживаешь. Откуда ты это знаешь? Секрет. Знаешь, для девочки своего возраста ты говоришь очень умные вещи. Ты как думаешь? Конечно. Напомните мне в следующий раз, чтобы я не давал тех обещаний, которые не смогу выполнить. Ну ладно тебе, хорош не распускать. Это не в твоем стиле. Да и тем более я выполнил лишь половину обещания. Остается еще выбраться отсюда, помнишь? Ульяна нехотя оторвалась от объятий со мной и, одаривши меня ярчайшей улыбкой, протараторила. Так точно, гражданин начальник. Рядовая Ульяна готова к транспортировке мешков с сахаром для майора Ольги Дмитриевны. Ну, рядовой, похоже, ты прокололся. Майор-то всегда рядом со своими подчиненными. Я указал на окно позади Ульяны. Она быстро обернулась, чтобы увидеть так называемого майора, но там, конечно, никого не было. Дурак, я ведь на секунду поверил. А ты не каркай, вдруг действительно мешки потащим. Ты прав, лучше не произносить это вслух. Не хочешь тоже чайку? Вот тут уже важный выбор. Если я приму предложение Ульянки, велик шанс того, что придет Алиса и поколот меня. А если откажусь, то не прошу себе никогда. Решено. А там какой есть? Черный или зеленый? Но вообще-то только фруктовый. Пойдет. На столе действительно лежала упаковка фруктового чая вместе с пачкой печенья и юбилейное. Достав пакетик с чаем, я закинул его в граненый стакан, который, к слову, тоже стоял на столе. И залил это дело уже немного подстывшей водой из чайника. Уль, я вот хотел спросить, а почему Алиса до сих пор сердится на меня? Не знаю. Она вообще какая-то в последнее время не своя. Думаю, вспоминают о прошедших циклах, чему-то научили ее. Такое ощущение,
будто она чего-то ждала. Но ее ожидания не оправдались. Подобно уже было. А как тут вообще все? Ну, я имею в виду, как тут дела обстоят? Когда всем память о прошлых циклах вернулась? На самом деле, немного поменялось. Ольга Дмитриевна стала менее строгой. Мы ее, можно сказать, как родные стали. Кибернетики бросили постройку роботы и теперь вечерами играют в карты в клубе. Самое интересное, что с ними участвует также поллагеря. Лена, Алиса и Мика, они тоже принимают участие. Каждый раз, когда приходит неделя. Алиса приносит водку из медпункта, и они распивают ее за игрой в карты. Думаю, их можно понять. Мы, считай, тут как в клетке. Ты говорил про то, что собираешься вытащить нас отсюда. У тебя же есть идеи? Вообще, да. Мы уже договорились со Славей обо всем. Я узнал про способ телепортации в другие лагеря, про 3 клонов, которых, если мы подкрутим к делу, сможем на шаг приблизиться к побегу. В моей голове все крутится один вопрос. Но я прекрасно понимаю, что, скорее всего, ответ на него меня точно не воодушевит. Уль, извини за резкий вопрос, но я рассказывал тебе что-либо о своем имени. Прости, но мне нечего тебе ответить. Тебя эта тема будто вообще не волновала. От меня здесь точно не будет толку. Вот оно как. Слышалось открывание дверей. Вот и наступил прощальный момент. Похоже, это моя конечная. Я залпом выпил весь чай и повернулся к вошедшему. Как я и предполагал, это была Алиса. Сначала она не поняла, что происходит, но спустя пару секунд с удивленного выражения ее лицо сменилось чистым гневом. Ты совсем, что ли, страх потерял? Алис, прости, не смогу в карточке перекинуться. Мне еще изучать личную магию, а телепортацию в другие лагеря. Так что извини, не успеем поболтать. Сарказм явно не пошел в пользу. Еще бы чуть-чуть, и из Алисы начал бы выходить пар. Беги. Обернувшись, я увидел, как Уля открыла окно и ждала, пока я выпрыгну. Резко запрыгнув на стул, я выпрыгиваю в окно. Оу, ай. Не очень-то и удачно, навернувшись плечом на асфальт. Блин, больно. Услышав, как открылась дверь, мой инстинкт самосохранения сам решил все за меня. Пробежав площадь и медпункт, Алиса, похоже, потеряла меня. Ну, чтобы наверняка, я прижал к библиотеке и спрятался за зданием, иногда выглядывая. А рыжий не было на горизонте, но рисковать я не стал, поэтому пошел в обход через лес. А может, можно было договориться? Я бы сейчас точно не шастал тут. Не ходите, дети, в темный лес, там вас съест проклятый бес. Да, неплохо. Шуршание кустов отвлекло меня от придумывания рифм. Что за хрень? Схватив довольно увесистую палку, что лежала рядом, я стал медленно подходить к кустам, держа на изготове найденную дубину. Дальнейшие действия были сделаны на импульсе, будто вырываясь в адский замес сквозь кусты, я махаю этой дубиной в районе 180 градусов, яростно лупася в воздух. Лишь спустя пару секунд до меня дошло, что здесь никого не было. Может, послышалось? А! Твою мать! Я не ожидал, как бы этот. Я не от своей картинки испугался, как от твоего голоса испугался. Обернувшись назад, я слился лицом к лицу с неизвестностью. К такому жизнь меня не готовила, это уж точно. Неизвестный мне человек стоял прямо позади меня, почти вплотную. Да что не так с этими людьми? Я наклонился, оперся руками о коленки и стал дышать. Послушай, ты не можешь появляться у людей за спиной просто так. Это стрёмно. Я тебя напугал. Прости, я не хотела. На заметку, не стой к людям впритык, когда они не знают о твоем присутствии. Это пугает, знаешь ли. Странно. Почему люди такие пугливые? Действительно.
Закончив одышку, я смог в полной мере осмотреть своего обидчика. Ею была девочка-кошка, чуть ниже среднего роста, с прятыми каштановыми волосами и янтарными на цвет глазами. В придачу ко всему, ее отлично дополняли пара ушек и длинный хвостик. Какого? Хотя, чему я удивляюсь? В этом месте неделя повторяется из раза в раз. Они настоящие? В смысле? Ну, ты самая, что ни на есть настоящая девочка-кошка, а мне это не видится, эти уши и хвост не поддельные. А должны быть? Блин, все мои ответы сводятся к логично или действительно. Мне кажется, я начинаю потихоньку закипать. И как тебя зовут? Ты уже и не помнишь, Семен? Что? Почему ты назвала меня Семеном? Не знаю. Но ты ведь Семен. Most exe has stopped working. Погоди. Я даже не буду спрашивать, почему я вижу перед собой девочку-кошку. Лучше объясни, почему я вдруг становлюсь Семеном. Разве так сильно на него похож? Да и разве мы знакомы? Может быть, а может быть и нет. Я не помню, почему именно ты, Семен. Но я это чувствую. Нет, так дело не пойдет. Не пойдет. А, да. Значит, не пойдет. Нет, так дело не пойдет. Давай так. Я представлюсь тебе, потом ты мне. Лады. Девочка-кошка кивнула мне в ответ. Моим именем будет я Иннокентий, а ты? Имя выбрал не я, за имя я не голосовал. Это все Игорь. Да. Так что, если что... Он не вносил поправки, знаете это. Да, я не вносил поправки в данное имя. Вообще никакие. Да. Отлично, теперь мы хоть знаем имена друг друга. Теперь другой вопрос. Что ты здесь делаешь? В лесу. Одна. Я искал тебя, Иннокентий. Искал меня? Угу. Но зачем? Ты можешь мне помочь кое-чем? Ну, а чем мы сможем помочь, узнаем уже в следующей серии. Всем спасибо за просмотр, всем удачи. И всем пока-пока. I know